привет, старый знакомый друг. Привет, правительство. Как вас? Эплов. Да, Эплов. Здравствуйте, правитель Милонов. Ну или старый друг. Зачем вы нас позвали? Ну, давайте устроим конфликт и просто по приколу, что все люди начали воевать. Ну, это реально может привести, этот конфликт может привести к войне, вы точно уверены? Мы же с вами уже дружим, сколько лет. Да, но давайте это будет понарошку, только никому не рассказывайте. Слушай, Эппл, президент Эпплов, ты дурачок или да? Ну, почему ж вы сразу обзываетесь? К тому, что это плохая идея. А если реал война начнется? Потому что это будет жестко. Мы с тобой уже дружим сколько? 10 лет. Даже, по-моему, 13. И ты просто так начнешь войну? Ну, смотри. Ну, у нас уже был конфликт, что ты, да, что вы уничтожили Корна. Чего? И то, что он был мой друг. Но нам нужны были эти территории. Офигеть! Вы скоро захватите весь мир. Ну, почему же весь мир? Не захватим мы не весь мир. Я должен противостоять этому, что если вы уже и Пампкинов победили, и Корнов, а это кукуруза, кстати. Да, я знаю, мы знаем. Поэтому, если вы не прекратите, то придется вызвать конфликт. Извините, но мы 10 лет дружим, дебил. И просто так войну устроить? Хватит обзываться. Ты меня достал уже. Ты задолбал. Слушай, давай устроим типа конфликта. Понял? Да, это не война. Потом мы всем все скажем, когда хотя бы одного чела убьют. Дебил, мы не узнаем об этом. Даун ты. Хватит обзываться. Да я не могу обзываться. Я сейчас тебя ударю. На. Отстань уже. Ай, мои бубенчики. Отстань. Пошел отсюда, дебил. Хватит драться, дубина. Да, я первый начал. Ладно. Я не буду конфликту делать никакому. Я сам сделаю. Ну ладно, я пошел. Ну и свали отсюда. Блин, что-то мне кажется, как будто я без очков. Лошара, я у него очки спер. Ладно, походу я на солнце перегрелся. Лошара, я у него очки стыбзил. Так, первый робот готов. Можно и выпустить. Так, первый наш союзник готов. Можно и выпустить. Идите сюда, дурачок. Получай. Больно, но... получай, получай, получай. Thank you.
Пошли вон отсюда. Мне кажется, я не выживу. Я попытаюсь тебя спасти. Я отомщу за тебя. Получай, получай. Вы плохие, а мы хорошие. Мы защищаем свое правительство. А мы что делаем по-вашему? Получай. Не зря я на карате ходил. Ай. Ты что, охерел? Как ты выжил? Тебе же руку оторвало. Мне пофиг. А, ты уже скончался. Иди сюда, паразит. Как лох. Хватит обижать его. Я в гелик. И поехали. Бегите, бегите, лошарики. Спасибо, без тебя бы я бы не знаю, что бы со мной было. Да пустяки.